Сезон заготовок объявляем открытым. Привет, друзья! С вами Ух ты Кухня. Сегодня покажу вам свои способы заготовки ягод и фруктов на зиму. С сахаром и без него. Вкусные и еще вкуснее. На зиму. Сережка мой уже с утра нарвал вот такое вот чудо. Рецепт очень простой. Без сахара, без стерилизации, без всяких там заморочек. Еще моя бабушка так закрывала вишенки. Баночки просто мою, не стерилизую. И накладываю в них мытые вишни. Такие вишни зимой прекрасно подойдут для компота, для пирожков. Какая красота, да? Да. Как же я люблю лето! Изобилие такое вкусных фруктов. И овощей. Все настолько быстро, хозяйски. У меня уже здесь кипит вода. Круто кипит. Беру и заливаю баночки. Полную-полную. И сразу же накрываю крышкой. Горячо. Эти баночки сверху укрываю теплым одеялком и оставляю на 20-30 минут. Пусть хорошо прогреваются. А вторую часть вишен заморожу без косточек. Опа! С помощью пасты вытаскиваю их. Проще простого, ребят, посмотрите. Одним нажатием вишенка целая красивая, а косточка в руке. Беру вишню с обратной стороны, надавливаю, косточка выходит, вишенка целая. Опа! Ну что, друзья, мы с моим верным помощником справились очень быстро. И сейчас беру пакеты с застежками, выкладываю в них вишни. Ой, они такие целенькие, красивые. Зимой будем пироги печь, пирожки. Да и так просто можно есть. Все, закрываю. Немножечко вот так вот, чтобы выпустить воздух. Распределяю по пакетику. Сильно много не набиваю. В принципе, ребят, вот так вот. Все, готово. В морозилку понесли. И замораживаем. Опа, тут у меня уже, ребят, мороженые вишни с косточкой. Но любим мы фрукты, поэтому всегда заготавливаю много. Опа. Все, до зимы. Ну, я думаю, самое время посмотреть, как тут наши баночки. Открываем. О, нормально, уже остыли. Можно. У меня вот есть вот такая вот крышечка. Самодельная Сережка мне сделала. Накрываю. И сливаю эту водичку в кастрюлю. Она мне еще понадобится. Угу. Но еще не компот. И так проделываю со всеми баночками. Красота. Добавляю сюда примерно 100 мл воды. На всякий случай. Вдруг не хватит. Оп. И ставлю на огонь. Накрываю крышкой и довожу до крутого кипятка. Когда сироп, если его можно так назвать, круто закипел, разливаю по банкам. Наливаю полную баночку. Накрываю крышкой. И здесь за дело берется мой Сережка. Да, это мой кусок хлеба. Ну да. Чтоб я его вкусно кормила, пусть закручивают баночки. Ставьте лайки и любите своих жен. Да, баночки переворачиваю и хорошо укутываю. Оставляю до полного остывания, чтобы хорошо прогрелись. А затем храню, как обычно, просто в квартире. В кладовке, в тумбочке. Еще. Природа продолжает радовать нас своими дарами. У меня сегодня крыжовник, черный принц. Покажу сразу два рецепта своего варенья. Какой он вкусный, ароматный. А я напишу стихотворение. Сережка, стихотворение. Ну что, начну с самого простого. В кастрюлю выкладываю крыжовник. Он у меня немножко с хвостиками, но я думаю, ничего страшного не произойдет, если мы их съедим вместе с вареньем. Все-таки органика. У меня здесь примерно 3 килограммчика. Включаю огонь. Ставлю крыжовник, и чтобы он не подгорел, на начальном этапе наливаю 1 стакан воды. Накрываю крышкой и варю минут 15-20, чтобы он стал мягким. А часть крыжовника закрою без сахара. На компот или кисель. Очень вкусно получается. И хорошо стоит в квартире. Да, конечно, друзья, можно еще часика 3 потратить для того, чтобы убрать эти хвостики. А можно прямо с ними. Получится полезный органический продукт. Ну что в нем плохого, правильно? Немножко пристучу, чтобы больше влезло. Готовые баночки заливаю крутым кипятком. Накрываю крышками. Укутываю чем-то тепленьким. Пусть прогревается. Слежу, что у меня с этим крыжовником. О, он закипел.
Посмотрите, какой красивый. Красненький такой. Перемешиваю. Уже некоторые ягоды прям хорошо так разварились. Еще минут 5 под крышкой. Еще через 5 минут я вижу, что ягоды уже все прекрасно проварились. Выключаю нагрев. Жду 5 минут, чтобы процесс приготовления немного остановился. Ручки-то беречь нужно, обжечься можно. И измельчаю с помощью блендера. Держим кастрюльку. Готово. Убираю блендер. Посмотрите, какая кашица. От хвостиков и след простыл. Сейчас на этом этапе я добавляю сахар по вкусу. У меня здесь кило 300. Может, 2 килограмма добавим? Достаточно. Зачем сильно сладкое? Он и так вкусный. Снова включаю нагрев. Ай, какая красота. Перемешиваю и буду уваривать до нужной мне консистенции. Обычно это занимает 20-30 минут. Ну что, хозяюшки, прошло 15 минут. У меня еще баночки даже не успели остыть с крыжовником. Вот какой консистенции оно получается. Больше уваривать не буду, так как в крыжовнике много желирующего вещества и повидло будет классным. Все. Пустым. Да, Сережка. Все, выключаю нагрев, разливаю по стерилизованным баночкам, конечно же. Ну что, Сережка, готов? Сейчас будет твой выход. Оп, накрываю крышечкой. Конечно, любимая. Благодарю. Вместе нарвали, вместе закрыли, вместе зимой съели. С удовольствием. Мы ж семья. Да. Ставьте лайки. Благодарю. Ну а я продолжаю. Ну что, друзья, пришло дело и к баночкам. Что вы здесь, мои хорошие? Ой, уже практически остыли. Сливаю эту водичку в кастрюльку. Ставлю на огонь. Пусть закипает. Когда вода круто закипела, заливаю баночки. Полные. Ты смотри. Прям тютелька в тютельку. Опа! Ну что, Сережка, давай быстренько за работу. С удовольствием. Готовые баночки переверну и укутаю в одеяло. Оставлю до полного остывания. Тут уж, хозяюшки, я думаю, вы уже знаете, что с ними делать дальше. Ставьте лайки и любите своих жен. Обязательно. Я считаю, хозяюшки, за 30 минут прекрасный результат. Вот такое вот красивое повидло получилось. И вот так вот зимним вечером можно на хлеб, можно с оладушками, с блинчиками и с горячим липовым чаем. Вкусно! А я сейчас попробую. Я благодарю того человека, который придумал этот способ заготовки клубники на зиму. Без варки, без заморозки и всяких там стерилизаций. Всегда стараюсь брать не слишком крупную ягоду, тогда получается вкуснее. Она остается целенькой. Посмотрите, какая красота. Перекладываю на друшлаг, чтобы стекла лишняя жидкость. Затем отрываю хвостики и перекладываю в миску. Пересыпаю клубничку слоями, чтобы не повредить ее целостность. Она пустит сок, ягодки будут пропитываться сиропом. Очень вкусно. Пропорции просты. 1 килограмм ягод, килограмм сахара. Первый слой готов. И продолжаю отрывать хвостики. Одну в миску, одну в рот. К счастью, друзья, не могу вам показать конечный результат сейчас, потому как съедается все подчистую. Это очень вкусно. Последний слой засыпаю хорошенечко. И, друзья, оставляю граммов 200 от общего количества. Он мне понадобится позже. Так вот. Красота! Накрываю крышкой и оставляю минимум на 3-4 часа. Время от времени буду перемешивать аккуратно. Я покажу все в процессе. Прошло 4,5 часа. Сахар растаял, ягоды пустили сок. Они так стали такими упругими, аппетитными. Ребята, посмотрите, какая красота. Ну все, дело осталось только разлить по баночкам. Для этого беру обязательно стерилизованный половник или ложку и накладываю в банку. Да, некоторые ягодки развалились,
Ну, как говорится, без потерь не бывает. Опа. Накладываю варенье по плечики. Следующая пошла. Какая вкуснотища, красотища. И последний штрих, друзья. Помните, мы оставляли сахар? Теперь берем и засыпаем сверху. Примерно 2 столовые ложки. Не слипнется? Не, в самый раз. Зато это обезопасит нашу заготовочку. Клубничка там у нас все-таки сырая. Ой, ребята, вот это зимой будем балдеть. Ну что, осталось их закрыть. Крышечки я простерилизовала, конечно же. Закрываем. Не в ту сторону. Почему? Ну, давай. Серьезно? Всё, давай. Да-да. Вот это да. Да, мужское это дело. Давай, Сережка. Во, видно, кто этим часто занимается. Так, Ну да, это мой кусочек хлеба. да, в нашей семье обязанности распределены так. Вторая пошла. Из этого количества ингредиентов у меня получилось 6 пол-литровых баночек. Вот такое варенье у нас получилось. Да, вкусное. Такое блестящее. Жалко, камера не передает настоящий цвет